расслаблены. И вот такими пальцами немножко в направлении Вверх. вверх. И поднимается особенно. Ну вот да, чтобы ребенок уходит. никуда не девался, его под грудку держишь. Потом ребеночка садим. Перем- И вот так вот. Да? Да? И все, и вибрации получается вот эти вот поднимается. выводятся слизь. Да, и через вот буквально минут 15 он выкашляет. Ну вот один раз уже выкашлял. Да, вот из этого до этого выкашлял. Давай, Славя.